Morning, ma'am. Hi. How are you? I'm fine. Have a great time. Just follow the road. You can drive across the dam, Yeah. and then you can stop at the bridge walkway. And where is the tour? The tours are at the dam, so Uh-huh. look for the signs that say Visitor Center or... Yeah, and there'll be visitor parking, right? Yes, there will be. And then you'll have to take the escalator underneath. Uh-huh. That's where the tour center Okay, is. thank you. You're Have a nice welcome. day. Вот так вот, все террористов боятся. Но с другой стороны, если херануть на дамбе бомбу, то тут смоет, наверное, много деревень. Там наверху оказался пешеходный мост. Ну, то есть мост, часть пешеходная отгорожена. Плюс еще машины ездят по центру. Бетонный такой монолитный мост. Высоко-высоко стоит. Хорошие кадры, куча туристов опять же. Ну и, собственно, уже граница штата. Там табличка стоит «Добро пожаловать в Неваду» тоже. То есть мы сейчас побывали в Аризоне таки. Таки побывал, да. Ну, в смысле, я и остальные ребята. Вот, кстати, машина из Аризоны. И там кактусы не зря нарисованы. В отличие от Невады, там совсем жопа.
Колорадо, офигеть. Нью-Мексико. Каких-то номеров нету. Калифорнийский больше. В Калифорнии любят отдыхать. Коммутационная подстанция, судя по всему. Вон он виден мост. Серьезный. Вот сейчас, судя по всему, едем на дамбу. О, нифига себе. Интересно. Это специально, наверное, так завалено. С хипарями. Оставайтесь в машинах. Типа нехер выходить, если бабки не заплатили. А то и так можно залезть, перепрыгнуть. И типа 30-ку не заплатил. Вон там слева эскалаторы. Вот сюда, видимо, их потом выпускают гулять. Или это свободно можно тут гулять так? Непонятно.
таким нехитрым способом перемещаемся в Аризону. О, какая девочка пошла. Вот назад хочу по тому мосту поехать сверху. Он так колбасится прикольно. Да ё-моё. Аризона. Штат Гранд-Каньон приветствует вас. Девочки, ноги страшные, все жилистые какие-то с венами, блядь. Кошмар. Пойду еще пофоткаю.
А, типа назад на тот мост нельзя, понятно, блин. А это вертолетная площадка, небось. Ага. И это указатель для вертолета. Все ясно. Вот дорога, походу, туда. Ну, типа нельзя. Пойду гляну, может там есть какие сувениры. Сейчас тут бабки посчитаем. И остыну немного. Вон он, центр с парковкой виден прямо по курсу. Фух. Сидел долго, тер с двумя филиппинцами. Не отличаю я коричневых людей. Что филиппинцы, что мексиканцы, все похожи. Нормально, два пацана таких. Работают на байках на двух. Honda и уже забыл второй какой. Сказали, можно съездить на запад города. Там их типа мини Гранд Каньон какой-то свой. То ли Red Canyon, по-моему, назвал он его. Сейчас поеду, навещу. А то что делать, нехер. Топливо еще полбака почти. Можно прокатиться, посмотреть, что там. Ну, вот попсовые чувачки на спорткарах. Все, врубаем кондей нафиг. Не могу, жарище. А, вот тут написан значок, что 10 баксов за парковку. А там я его не видел. Либо не заметил, конечно.
написано, что 10 баксов. Не заметил, значит. Было нафиг мимо ехать. Ну, запасный погадил за 10 баксов. Это кран такой на канатах.